На профессиональной основе, то есть за зарплату, в Госсовете Коми следующего созыва будут работать не 20, а только 10 депутатов. В четверг парламентарии документально оформили решение, которое горячо обсуждается с марта, как внутри Госсовета, так и вне его. Светлана Некрасова продолжит. Призывы к оптимизации бюджетных расходов, по сути, к экономии и урезанию денежных аппетитов, начали звучать еще в конце прошлого года, когда в стране разразился кризис. Жизнь в новых экономических условиях требовала полной мобилизации ресурсов. Депутаты Госсовета предложили начать с себя. Во-первых, сократить число народных избранников, работающих на профессиональной основе, то есть за зарплату, с 20 до 10 человек, а также узаконить эконом-вариант командировочных расходов. Это значит никаких вип-залов, бизнес-классов в самолетах, вагонов СВ, номеров люкс и полулюкс. Нельзя пользоваться, пожалуйста, пользуйся, но плати деньги за вип-зал или депутатские залы, так называемые. Эта сумма прилично набегает. Хоть мы, я лично никогда не пользуюсь, там мало кто, но тем не менее. Вот хотел бы, запользовался. Хотел бы лететь бизнес-классом, самолет 2 раза дороже. Нет, сейчас, пожалуйста, эконом-классом лети. Хотел бы СВЧ использовать, поехать. Нет, купе, как обычное. Это тоже уже набегает десятки миллионов. Глава Коми полностью поддержал предложение парламентариев. Депутатская инициатива по предварительным расчетам позволила бы только на зарплате за 5 лет сэкономить 60 миллионов рублей. Впрочем, как выяснилось, урезать собственные расходы были готовы далеко не все народные избранники. Споры были жаркими. Кое-кто пытался заверить, что на общественных началах, то есть на голом энтузиазме, депутаты работать не смогут. Оппоненты парировали, зато в Госсовет будут идти не те, кому лишь бы мандат получить, а те, кто действительно хочет решать народные проблемы. Дебаты были, но высказывали, кто-то чуть-чуть недопонял, кто-то уже, так сказать, потом уже в кулуарно переговорили, согласился с общим мнением, поэтому достаточно спокойно прошло. Я думаю, что уже как-то все выпустили пар заранее. Еще не принятая экономная инициатива активно обсуждали и общественники региона. Их оценки в подавляющем большинстве случаев были положительными. Еще бы, депутаты заявили, что народ в кризисные времена не пострадает. Все социальные статьи бюджета республики будут сохранены, а на себе взяли да сэкономили. Председатель Общественной палаты Коми призналась, что теперь стало еще больше уважать парламентариев. То, что наши парламентарии идут вот на такой шаг, говорит только, наверное, о том, какую ответственность и они чувствуют за тот период времени, в котором сейчас находится вся страна и республика наша в том числе. Надо сказать, что это решение, безусловно, не спонтанное. Оно носит достаточно продуманный характер. И понятно, что любая оптимизация предполагает повышение нагрузки. Те, кто сегодня будут на профессиональной основе выполнять те функции, ранее рассчитанные на большее количество людей, должны отдавать себе отчет, в какой мере повышается их ответственность и повышается, безусловно, напряжение в работе. По мнению общественников, желание депутатов сэкономить в первую очередь на себе еще раз доказало скептикам. В Госсовет парламентарии, по крайней мере большая их часть, пришли не ради зарплаты. К тому же народные избранники не просто призвали жителей умерить денежные расходы, они на личном примере показали, как это можно сделать. Процесс оптимизации, процесс сокращения расходов – это, конечно, непопулярные меры. И для того, чтобы сохранить доверие народа, который избирал, который голосовал за депутатов, который голосовал за наши органы власти, личный пример, наверное, это самое главное. Я думаю, что это самое важное, потому что нельзя просить всех экономить, надо начинать в первую очередь с себя. Поддержали инициативу депутатов Госсовета и муниципалы. Власти на местах тоже стараются экономить. По-другому не получится. Во-первых, вот мы даже по бюджету своему смотрим, мы уже на 10% сокращаем текущие расходы. И при том, что мы сокращаем текущие расходы, людям не сможешь объяснить, при том, что ты не сокращаешь на себя расходы, или на госслужбу. Поэтому в любом случае и профессиональные депутаты, и в целом по администрации районами, и по правительству Республики Коми определенно, я думаю, сокращения не будут. Кстати, еще на стадии обсуждения вопроса о сокращении расходов народные избранники предлагали оставить сэкономленные средства в распоряжении Госсовета, чтобы потратить их на социальные нужды, например, на строительство ФАПов или ремонт школ. В этом случае, по мнению некоторых депутатов, жители республики смогли бы увидеть, на что именно пошли парламентские деньги.
Я думаю, что сэкономленные средства необходимо потратить на увеличение заработных плат работникам бюджетной сферы, врачам, учителям, воспитателям в детских садах. Как житель Воркуты, я все-таки надеюсь на то, что какая-то часть этих средств будет потрачена на реализацию программы, связанной с вхождением Воркуты в арктическую зону. Как бы то ни было, экономные инициативы на сессии поддержали почти все депутаты. Из 25 народных избранников против высказался только один. Светлана Некрасова, Татьяна Супряткина, Владимир Шишкунас, Олег Костромин о закономерных итогах парламентской инициативы.